Унты Анетты не прилипают к снам, где ее лето, север не знает сам. Дождика звуки гнать мастера под плед. Кутицы руки верные нырнут планшет. Ветер безумец вывернуть хочет зонт. Пасека улиц, вязкость квартирных сот. Вольница неба скажет душе, вспорхни, хмурость нелепо, крылышки разверни. Репетиция зимы генеральная, как юстиция пришла ювенальная, подзабрала, намела белой мистики, отобрала все кленовые листики, хочет осень всех сразить льда алмазами, вроде рано вывозить снег камазами. Побуянила слегка и одумалась, да дождями исправлять дело сунулось. Я лежу опять без сна, с мордой гремлина, начинается весна преждевременно. У каждого, пардон, своя забота. Вегану Лёше грустно от чего-то, что жарится свинина на огне, налог в казну вносить не хочет горе. В конвертиках зарплату в коридоре разносят иногда тебе и мне. Толпа китайцев, очередь у трапа, политики расхваливают Трампа, а нытики шипят на снегопад. Пенсионер Фомич достал винтовку, ведь денег не хватает на обновку. Из Пикалёва едет в Петроград, а там врачи, халатики как сливки, а вот кому бесплатные прививки, выкрикивают зычно у метро. Студентики устраивают пранки, туристы балагурят на фонтанке, и у собора вдаль глядит Петро. Певец раскручен, купол позолочен, и только кот ничем не озабочен. Наелся и разлегся на полу, и остается только улыбнуться, помыть его лоток, наполнить блюдце и лоб прижать к оконному стеклу. Вот, соответственно,